Вернувшись после смены домой, я твердо решил последовать совету друга и снять происходящее на видео. Где-то на подкорке я понимал, что звуков на записи не будет, но попробовать стоило. Нечасто мистика врывалась в мою жизнь, если быть точнее, никогда. И мне крайне необходимо было подтверждение того, что я не сошел с ума. Пока радовало одно – сосед-алкаш более не будет докучать. И оттого вдвойне обидно, что одна случайно решенная проблема сменилась другой. И еще стоит 10 раз подумать, какая из них более приемлемая. Яростные стуки начались как раз в предыдущую ночь около 3 часов, о чем яркими цифрами сообщали повешенные на днях новые часы. Медленно взяв с пола телефон, я, словно боясь спугнуть ставшее явью наваждение, вышел из комнаты под аккомпанемент биения сердца, что вошло в ритм ударов, раздающихся от двери. Звуки ударов ладоней о дверь, ног и даже удары о тело, как кулак силой врезается в чье-то лицо, были так знакомы с давнего времени, проведенного в детском доме. На ватных ногах я подошел к выключателю и включил свет. Дверь ходила ходуном в такт невидимым ударом. Дрожащими пальцами я включил камеру телефона и начал снимать. Каких-то, быть может, 5 минут, и все прекратилось, окутав коридор полной тишиной. И было слышно, как кто-то открыл и почти сразу закрыл дверь в подъезде. Слышали ли они то, что слышал я? Просмотренная запись вполне убедила меня, что с катушек я не слетел, и происходящее в квартире более чем реально. На видео присутствовали и звуки, и следы на оставшейся после предыдущих владельцев входной двери. Главным же было то, что следы эти остались не только на видео. Дверь по нижней половине покрывали вмятины. Скинув видео другу и подписав, с крышей все в порядке у меня, а вот с квартирой проблемы. Я стал ждать, ответит ли он. Вскоре пришло сообщение. «Давай по старинке, что я должен увидеть?» Звуки ударов о дверь, обо что-то еще не знаю. Появляющиеся следы на двери, как ногой бьют. «Игорян, ты сейчас не наезжай на меня и спокойно дочитай. Но звуков, кроме твоего дыхания, я не слышу. Следы на двери есть, но они там с самого начала видео. Предлагаю простое решение. Сегодня и завтра выходной у меня, да и Катьку отвез к родителям. Я завтра у тебя переночую, окей?» Что ответить я не знал, и крутил на повторе видео, в котором все было слышно и видно. Мне было слышно и видно, и это являлось огромной проблемой. Отослав файл еще паре человек, с кем бывало общался, я убедился в словах друга и отправил ему краткое «Да, Дэн, ок, созвонимся завтра». Стоит ли говорить, что после рабочего дня весь мой вечер прошел в дружеских подколках? Да и ночь тоже. Я, словно больной, старался убедить друга в реальности того, что происходило. Но ночью, за столь долгое время, не то что мистики не было. Даже в подъезде и дворе, вечно наполненном либо пьянчугами, либо студентами, была гробовая тишина. Да, тишина захватила все вокруг, кроме моей головы, в которой, словно на повторе, раз за разом стучали в виски звучные удары. Такие же, что вчера и позавчера били в дверь и в нечто у этой двери лежащее. Опять разбитый день, снова пролетевшая мгновенно смена, словно специально время торопило меня в злосчастную квартиру, где я не смогу уснуть. Или усну, но кроме кошмаров, сон не принесет мне спокойствия и отдыха. Зато посреди ночи громким стуком разлетится по квартире трель различных ударов. И я сниму все на телефон и все увижу и услышу, но никто больше. Что делать со следами на двери? Я точно знаю, что дверь была новая. Я точно видел, как они появляются. Я не верю, что сошел с ума. Но не это ли первый признак обратного? Не защищают ли свое сознание таким образом настоящие сумасшедшие?
Знаете, это терзающее разум ощущение, что тебя что-то ждет, и ты не можешь от этого избавиться. Так и я ждал времени, когда все начнется. Всегда начиналось, когда я был один, будет и сегодня. Долгие часы в ожидании и с порывами погрузиться в сон, которые мозг яростно отгонял, будто, в отличие от меня, пропустить сцену не желал. Каждый раз добавлялось что-то новое, некие детали, отсутствовавшие в первые дни. И я одновременно и хотел узнать, чем закончится, и отчаянно желал, дабы все прекратилось, но снова сидел в коридоре и смотрел в пустоту перед дверью. Первые удары раздались словно по графику, как звонок в школе, собирающих всех по местам в школьных классах. Удар, еще удар, бесконечное число ударов, отпечатков на двери. И тут произошло то, от чего я отскочил, забив ногами и руками, как корчившееся в муках животное, и вжался в стену. Коридор огласил мучительный вопль, протяжный и, казалось, умоляющий, но был заглушен очередным ударом, что завершился отвратительным хрустом. От двери прокричали, жутко и холодно, завершая зверство, но слов я разобрать не смог, лишь чувствовал, что кричавший тоже испытывал некую свою боль. Все прекратилось, как раньше, моментально, и тишина заволокла пространство. Меня трясло как никогда. На лбу появился холодный, казалось, почти ледяной пот. Быстро одевшись и взяв только документы и деньги, я вылетел на улицу и не мог надышаться ночным воздухом. С детской площадки меня кто-то окликнул, но я сразу побежал. Прочь, подальше. Сейчас знал лишь одно. Находиться тут в ближайшее время я просто не мог, и тем более не хотел. Уже третью ночь я не ночевал на квартире. На долбанном старом диване в каморке для отдыха. Диван этот был сделан так, будто кто-то специально пытался создать мебельное нечто, на котором и сидеть-то не хотелось вовсе, а спать тем более. Выхода, правда, у меня не было, точнее желания оставаться в той квартире. Тут я мог отоспаться, не слушая еженочные крики, тут я хоть чуть убеждался, что мозги у меня на месте. Утро начиналось не с кофе, а со стакана ледяной воды. Окатил меня начальник цеха из пластикового стаканчика от кулера, стоящего в метре от дивана, бывшего моей кроватью эти несколько ночей. «Вставай и в кабинет!» «Борис Борисович!» Я не договорил. «Игорь, в кабинет!» Крикнул он, наверное, так, что в цеху услышали не менее отчетливо, чем я, и добил свой рык парой жестких фраз, выйдя из комнаты отдыха. Протерев мокрое от ледяной воды лицо и посмотрев на смартфон, с сожалением я обнаружил, что смена уже началась. Ни один ведь не разбудил. Через полцеха я поплел свое заспанное тело в кабинет начальника, где он стоял у открытой двери под насмешливые взгляды коллег. «Чего встали? Работы нет!» Крикнул он, и тут же цеховой муравейник замельтешил вновь. Словно сцена эта была вполне стандартным началом рабочего дня на производстве. Захлопнув за мной дверь, начальник кивнул на стол, стоящий аккуратно напротив его стола, но закрываемый обзору большим плоским монитором. «Борис Борисович, я постою!» Тот подтолкнул меня к стулу и с силой посадил, держа за плечи, а после сел на свое место. «Рассказывай!» «Что рассказывать?» «Игорь, твою мать, ты чего мне тут ребенка изображаешь? Мы не в школе. Что за хрень у тебя происходит последнюю неделю? Сегодня вообще не твоя смена, а ты тут ночуешь третий день. Ладно, пару раз разбитый пришел, ладно, выпивший, бывает. Да и переночевать можно, если с женой поссорился. Но ты не пьешь, как пьют мужики». Он махнул рукой в сторону цеха. «И жены у тебя нет. Всегда ведь говорю, есть проблемы, бегом ко мне. Соседом ты маялся, слыхал. Сейчас что случилось? Я не мамочка, жалеть не буду, но помогу, чем умею. Да и генеральный не узнает, пока ты ерундой страдаешь».
Борисович чуть успокоился и договаривал уже спокойным голосом, смотря ему в глаза из-под своих густых и почти седых бровей. Отставной майор неизвестных Игорю войск пришел работать сразу начальником цеха. По знакомству, но пришелся настолько ко двору, что даже у самых из самых недовольных работников производства был в почете. Его старались не подводить, потому как и правда всегда прикрывал, да и выбивал своим премии, но и отдачи требовал должной. И все это без единого слова про «мы команда» или работы ради идеи. Спорить я не стал, рассказал все, что произошло за последние дни, а также уверив, что схожу к врачу, ведь работу терять не хочу. Не показал я разве что видео. «Значит так, мистик ты наш», — потирая лоб и смотря на какие-то графики на столе, пробубнил начальник. «Копия паспорта есть твоя у меня, скинь еще данные по квартире». «Зачем?» «За спросом. Помочь тебе пытаюсь. Отправлю товарищу своему. Быть может, узнаем о квартире что». Борисович задумался и крутанул пальцем в воздухе. «Хотя он не по этим бесовским делам. Да и не слышал я, чтобы вообще кто-то, кроме шарлатанов, подобным занимался». «Не верите мне?» – спросил я. «Да хрен знает. Пришибленным ты никогда не был, а я сам по себе человек богобоязненный. И меня учили ближнего принимать, да помогать. Вот я и помогаю, Игорь. Дуй работать. Я сообщу, когда что-то будет известно, если вообще это что-то найдется. И это, переночуй ты в гостинице, что ли, или у родственников». «Нет у меня родственников, Борис Борисович, и не было никогда. Сегодня я буду ночевать на квартире и уверен, все повторится вновь. И завтра тоже, и послезавтра. Я знаю это, как и то, что на небе светит солнце. Случится ли со мной что-то? Пока этого не происходило, но кто знает, да и кому будет дело». Немые вопросы на абсурдные события, нежданно начавшие происходить со мной. И что станет ответом? Смерть или реальное сумасшествие? А может быть, есть все-таки причина, по которой незримое проявляется лишь мне и только в определенном месте? Я бы очень хотел, чтобы все просто закончилось, так же внезапно, как и началось, и ответы даже не важны. Я даже готов к тому, что пьяница-сосед воскреснет из мертвых и вновь почти каждую ночь будет кричать и колотить в мою дверь. И будет он мне как родной, ибо посмотрев в глазок, я увижу обычного пьяного человека, который успокоится через некоторое время и пойдет колотить в следующую дверь на пути к своей квартире, где его отчитает супруга и пустит алкаша домой. Но он сдох и навряд ли воскреснет, ведь это будет не менее странным, чем то, что происходит со мной. Будучи под вечер без сил, я уснул быстро. Не смутила пыль и грязь в квартире, разбросанные тут и там вещи, чего не наблюдалось ранее. Я всегда следил за порядком, несмотря на непрекращающийся ремонт. Жилье превращалось в место, обычное такое ненужное место, куда не желаешь возвращаться, а значит и не желаешь предпринимать усилий, чтобы содержать его в чистоте и порядке, тех усилий, что я абсолютно не жалел ранее. Мне снилась мама, которую я никогда не видел, а если и видел, то абсолютно не помню. И даже туманная фантазия сновидений не могла нарисовать ничего более ее темного абриса, сидящего за кухонным столом на фоне окна, заполняемого солнечным светом. Она что-то говорила, и от контура ее исходило спокойствие. Холодное и пронзительное спокойствие. На этот раз из сна меня выдернул нечеловеческий крик, полный ярости и боли. Вопль быстро затих, как убавили громкость в сериале, где надоедливая реклама била в уши в разы громче показываемой картины. Раздались шлепки и удары, уже до боли знакомые, что я мог считать их и предугадывать, когда будет следующий. Но кое-что изменилось. Пытаясь закрывать уши и непроизвольно вздрагивая от ударов о дверь, я вышел в коридор.
предварительно включив свет в комнате. Вот эти удары кулаков и ладоней по двери, ногами по телу. Гулкие звуки становились все громче, и я, пусть и отдаленно, но начинал слышать крики боли и голоса, отрывистые фразы гнева и отчаяния. «Нет, нет, хватит, не надо!» Секунда передышки и снова удары. Жуткое чавканье, сминаемой и сворачиваемой под ними кожи. Ладони, что хлопали по двери. «Помогите! Пожалуйста!» Хруст. Тишина. Новые отметины на двери и относительно недавно отшкуренных стенах. Все закончилось. Все уложилось ровно в тот же отрезок времени, что и раньше. А я снова смотрел в пустоту перед дверью, и в голову лезли абсолютно ненужные мне мысли. Кого здесь убивали? Кто убивал? Или что? И почему никто из соседей не помог несчастному? Закрыв глаза, я осел по коридорной стене и схватился руками за волосы, бессильно пытаясь рвать их на себе, как если бы это дало мне спасение или хотя бы успокоение, но это лишь добавило боль физическую к боли моральной. «Тварь!» Протяжно, неоценимо громко проорал голос, принадлежащий кому-то еще. Вскочив, я бросился на карачках из коридора, будто был нашкодившей и запуганной до смерти маленькой собачкой. Мне только и оставалось скулить, ведь на миг я подумал, что нечто пойдет за мной. Посыпались новые удары. В голове отчетливо всплыла картина, что один человек вбивает в пол голову другого со всей силой, которая ему только была подвластна. Вбивал голову в дверь и пол, громко крича под аккомпанемент ломающихся костей. Я развернулся и увидел, как на белой штукатурке медленно проявляются алые подтеки крови, как у двери пятном растекается красная лужа, в центре которого виднелся силуэт лежачего и уверен безжизненного тела. А потом словно брызнуло в разные стороны, и я тоже закричал. Не знаю, сколько времени прошло, долго ли я орал, сидя на месте и смотря в пустоту. Знаю, что в дверь так никто и не постучал. Никто не вызвал полицию, никто не поинтересовался, и все ли у меня в порядке. Ходя на шатающихся ногах по квартире, я искал телефон. Меня кидало о стены, а руки сами по себе пытались стереть пятна с кожи. Телефон нашелся возле матраса, укутанный в одеяло, словно он тоже пытался спрятаться. На экране висело сообщение от Борисовича: «Нашли кое-что». Руки успокоились, и я набрал контакт друга, не сильно надеясь, что тот поднимет трубку. Но он ответил спустя пару гудков. «Не знаю, что у тебя там произошло, но я сам не спал. Отчего-то думал, что ты позвонишь. Сам уже хотел набирать». «Дэн, пожалуйста, можно я приеду? Я просто не могу больше. Я боюсь, мне очень страшно, я не знаю, что происходит. Я сам себе уже не верю. Тут кровь, Дэн, везде кровь, везде!» Голос дрожал и срывался. Это нечто никогда не трогало меня, но и проявлялось тоже лишь для меня. «Что, если это убьет меня?» «Собери вещи и выйди на улицу, я сам за тобой приеду и все расскажешь». Голос его был, как всегда, спокоен и даже дипломатичен. «Можно я у тебя побуду? Мне некуда идти». «Да, Игорян, можно. Подожди только, я приеду сейчас». Где-то на фоне раздалось вечное недовольное Катькино ворчание. Я глядел свое тело, а потом прошел в коридор. Увиденное уже не поражало. Кровь исчезла, как и отметины на двери. 2 дня я ночевал у друга и спал на большом кухонном диване, каждое утро встречая недовольное Катькино лицо и мысленно извиняясь перед ней и другом, что вынужден был попросить о помощи. Она вставала рано, независимо от дня недели. Завтрак, правильное питание, график пробуждений и засыпаний. Мир, наполненный шаблонов и правил. Вот это все. И сегодня она вошла на кухню, нажав кнопку электрического чайника. Денис еще спал.
Я сонным голосом буркнул ей смазанное и искривленное «доброе утро», на что вошедшая из коридора в ванную Катя ответила «ага» и закрыла за собой дверь. Сразу же раздался шум воды. Знаю, она меня недолюбливала. Если быть точнее, вовсе не разделяла мою дружбу с Денисом. И мое сумасшествие, и вид бледного зомби не добавлял мне никаких плюсов. На самом деле, казалось, так вести она будет себя с любым, кого Денис назовет даже знакомым, и кто отнимет хоть толику его внимания от ее наиважнейшей персоны. Я не винил Катьку за это, по крайней мере, по отношению к себе понимал такое поведение. Последний день у друга, 2 из 2 оговоренных ночей, в ожидании звонка от начальника. Наконец, сегодня Борисович вел меня пообщаться с его знакомым из ФСБ, а потому задерживаться утром я не собирался и тоже встал рано, минут за 10 до Кати. Но сам подъем дался крайне тяжело, и я рад был, что 10 минут, разделяющих нас, не превратились в часы тяжелого подъема моего изнуренного организма. Быстро одевшись, я вышел из коридора и закрыл за собой дверь, буквально через десяток секунд услышав, как щелкнул замок. Катя вышла из ванной, чтобы побыстрее закрыть за надоедливым гостем, то есть мной. Наконец, после пары пропускных пунктов и осмотров, мы с начальником вошли в кабинет. У окна стоял высокий человек в сине-черных брюках и голубоватой рубахе, рукава которой были небрежно задраны ближе к локтям. Тот курил сигарету и выдыхал в открытое окно белый дым. На вдохе он морщился, словно пагубная привычка причиняла ему боль, но он ничего не мог с собой поделать и продолжал смолить сигарету за сигаретой. Услышав входящих, он неторопливо затушил окурок и аккуратно, как если бы собирался еще докурить, положил его в пепельницу на подоконнике. «Ну, здоровенько, Борисыч!» – произнес он, протягивая крепкую руку, да мельком взглянув на него и кивнув головой. «Это твой Игорь с паранормальными проблемами?» «Приветствую, он самый, ты только не издевайся, парень сам не свой, историю ты знаешь, так что давай без подколок и по делу». «Да какие подколки, садись, а то упадете», — сказал оперативник, подойдя к столу и достав папку добавил. «Или ложитесь сразу, ведь я охренел знатно, когда мне папочку принесли, с учетом истории Игоряна твоего. Кстати, о папочках». Сердце забилось, отчего-то казалось, что Игорь уже знает, о чем расскажет оперативник. Они так никуда и не сели. «Стоять будете, Борисыч? Ну, как знаете, я предупредил». Он отвел от них взгляд, открыл папку и начал читать отмеченные листы, переворачивая страницы. «Дело за номером 178761, то бишь бытовуха, да не простая, а почти волшебная, как по мне. Шучу. Просто до хрена совпадений, которые совпадениями обычно являться не могут, ну да ладно. Поехали, как говорил Гагарин. Первое. Ты, Игорь, не поверишь, но квартиру, что ты купил, это бывшая квартира твоих биологических родителей. Второе, Игорь, говорит, что ты детдомовский незазорно, а в твоем случае очень важный фактор. Третье, в квартире произошло убийство. Четвертое, твой риэлтор, что об этом не сообщил, знатный ублюдок, но работа у него такая, что поделать. Пятое, убитый, сейчас еще раз советую присесть, некто Воронов, двоюродный брат владельца квартиры, товарища Яценко. Шестое, Игорь, ты же Яценко у нас. Вот это батя твой. Доклад окончил. Борисыч, как просил, быстро и почти без подколок, с сохраненным фактором и опущением некоторых деталей, дабы молодого не травмировать. Борис Борисович подошел к окну и тяжело вдохнул все еще пахнувший дымом воздух. Игорь оперся руками на стол и смотрел в одну точку. «Это выходит, мой отец брата убил, дядю моего?» «Не выходит, это так и есть», — ответил оперативник, после закрыл папку, встал и закурил еще одну сигарету, сидя в кресле и добавил.
После чего, как понимаю, ты оказался в детдоме. А потом никогда не понимал, как судьба нам такое преподносит. Но ты купил именно эту ипотечную квартиру. Прям сюжет для кино или сериала какого-то детективного. Я так и не двинулся с места, все еще смотря перед собой. И то, что я вижу и слышу там в коридоре, это убийство? Оперативник прошел мимо и похлопал Игоря по плечу. Я не знаю, что ты там видишь или слышишь, в реальности ли это, или просто у тебя в башке сквозняк, но похоже на то. Точнее, на чертовщину похоже. Может, какие фантомные воспоминания в голове. Ты как-никак в квартире находился тогда. Когда? Это детали, которые я пропустил, сказал оперативник. Борис Борисович, стоя у окна, все сильнее сжимал брови. Казалось, те вот-вот дотронутся друг до друга и воссоединятся, как старые знакомые. Я, наконец, отошел от услышанного и перевел взгляд на оперативника, увидев его широкую спину и то, как он протягивает сигарету Борисовичу. А тот берет и закуривает, хоть и не видел я, как он курил ранее. «Расскажите». Голос был почти немой, тихий и жалобный, срывающийся и похожий на скрипящую дверь, что только недавно начала издавать свой немой писк. «Оно тебе надо, Игорь? Думаю, основную причину ты выяснил», — спросил начальник. «Надо», — ответил я. «Расскажите все, пожалуйста». Оперативник, который так и не назвал даже своего имени, усмехнулся, втянув сигаретный дым, выпустив его из носа. «А ты мазохист, Игорь!» Ха. Борисович хотел что-то сказать, но тот остановил его рукой. «Пусть слушает, тут секретности никакой. Ну, раз хочет. Молодой, тебе услышанное не понравится. Для начала проясню, что с твоей чепухой, то, что творится у тебя дома, разбираться никто не будет. Также уточню, чтобы ты понял, дьявольщины и мистики тут никакой. Я имею в виду в твоей истории. Просто очередная плохая семья, попавшая в плохую ситуацию. Покупку тобой этой квартиры, повторюсь, считаю нереальным совпадением. Итак, погибший дядя, Воронов, перед смертью тоже очень нехорошее совершил. Как в отчете по допросу записано, отец твой приютил его на время, а тот прибухивать начал, но без эксцессов и сильных заскоков. Кроме того дня, поссорился по синеве он с твоей матерью, она ему и высказала все, что думает о соседстве с ним, да и вообще его поведении, несмотря на то, что тот родственник. Как показала экспертиза, тут тоже странно. Обычно в бытовухе ее редко делают, но, видимо, хотел просто ударить. Да махнул так, что женщина полетела аккуратным виском в угол табурета. Умерла до приезда скорой. Ты все это видел и, судя по всему, не помнишь. Слишком мал был, а мозг штука интересная. Вот ты и забыл. Малой ведь, 5 лет всего. Воронов некоторое время был в квартире. Хрен знает, о чем он думал, честно. Потому как дождался того, что из Стенка вернулся с работы. Далее, со слов твоего отца, увидел он белого тебя, да прижал братца, прикрыв дверь на замок. Чуйка, наверное, сработала, а ключей у того не было. Потом посмотрел направо по коридору на кухню, там мама. Подошел и пощупал пульс, итог известен. Ну и в порыве гнева забил руками, да ногами Воронова, который даже не сопротивлялся. Сильно забил, там от лица даже ничего не осталось, кроме следов ботинок. После вызвал милицию и скорую. Все, ну почти. По итогам разбирательства его посадили, убийство с особой жестокостью, а ты попал в детский дом. Вот теперь точно все. Я сел на пол и снизу вверх смотрел на начальника и оперативника. Спустя бесконечно долгих десяток секунд, тот присел рядом со мной и протянул зажженную сигарету. «Отец, когда выйдет?» – спросил я и затянулся, после чего громко закашлялся и вернул окурок. «Никогда.
Тут видишь, Игорь, какое дело. Отец твой мужик был хороший, судя по всему. Должен был он выйти в этом году. Да сердце подвело. Умер с 2 недели назад. Вот такая херовая история. Когда все и началось в этой грёбаной квартире? Только и смог ответить я. До дома меня довез Борисович. Начальник честно проследил, чтобы я вошел в подъезд, да еще некоторое время машина стояла рядом с домом. Видимо, смотрел, не пойду ли я за бухлом, запивать услышанное, пусть я и уверял его, что все в порядке. Нет, в порядке не было. Новость о смерти отца ничуть меня не тронула, ведь я не знал его, но осадок оставила. О родителях я не узнавал, встречи не искал, но не каждый день получаешь надежду на возможность поговорить с тем, кто был одной из причин твоего появления на свет. Надежду и возможность у меня быстро отняли. Очень быстро, еще до того момента, как я успел осознать рассказанное. И, как говорил оперативник, оказавшийся мужиком, не то чтобы сочувствующим, в отличие от Бориса Борисовича, но таким же приятным и честным. В дьявольщину я не верю, но совпадений слишком много. Я ждал вечера, сидя на полу в коридоре, а потом и ночи. Ждал этих звуков и воплей, ждал крови и хруста черепа. Ждал, когда все начнется и снова закончится. По крайней мере, я знал, что произошло и что мне ничего не грозит, что это лишь некое фантомное воспоминание о прошлом, созданное духом недавно умершего человека, который по несчастливой для меня случайности решил показать сыну, что произошло. Показать почему-то самую грязь, но не лучшие воспоминания, а они, я уверен, были и есть, если бы мой мозг не стер их из памяти, удалив вместе с этой кровавой грязью. Момент убийства был скорее вечер, и странно, что здесь все всегда начиналось в 3 часа ночи. Единственный вопрос, что не встроился в линию совпадений, сейчас 2:59. Еще одна долгая минута, и я снова переживу кошмар, теперь уже зная, кто его действующие лица. Волнение, 3 часа, тишина, и все повторилось. Я сидел, зажав уши и зажмурив глаза, но картина в голове возникала сама собой, дополняя фантомной реальностью на расстоянии вытянутой руки. А вот тот момент, на котором закончился прошлый раз. Вот брызги крови на стенах, полу и двери. Вот тот предсмертный вопль, вот тот жуткий хруст. Вот мерзкое бульканье крови в переломанном горле. И снова тишина, и только слышно быстрое дыхание. Теперь я уже знаю моего отца. И крик, почти вечный крик, захвативший все пространство вокруг в моем реальном мире. И вот я кричу вместе с ним, долго, до хрипа. И мы замолкаем, но так же быстро по щекам начинают бежать слезы. Глубокий мой вдох, то ли от усталости, физической и эмоциональной, то ли от разочарования и истощения. Я встал, зачем-то перекрестился, всхлипывая и молча, но искренне. Плечо мое тронула ледяная ладонь, а в голове прозвучал казавшийся родным голос. «Ты прости меня, Игорь, прости ради Бога, меня и мою ошибку. Я не хотел оставлять тебя одного». Ну что ж, друзья, я, честно говоря, думал то, что у Игоря с кукухой проблемы, потому что он там хотел убить этого соседа, и я думал, может быть, там какая-нибудь мистическая хрень у него селилась, или у него действительно кукуха съехала, и поэтому он это все слышит. Но такого поворота и такого количества совпадений я, конечно, не ожидал. Надеюсь, вам понравилась история так же, как и мне, и пишите свое мнение, естественно, в комментариях. А мы с вами, как и всегда, не прощаемся, услышимся в следующей интересной истории.